Приветствую! Сегодня мы с вами разберем медитацию, которая позволит трансформировать обиду в энергию. И мы сегодня с вами изучим технику костер. Техника костер– это такая медитативная техника, в которой вам нужно перейти в такое измененное состояние сознания. Для этого сядьте удобно, расслабьте давящую одежду, сделайте так, чтобы вам было не жарко, не холодно, а вполне комфортно, чтобы спина была расслаблена. И вот когда вы приняли удобное положение, чтобы вам никто не мешал, никто вас не беспокоил, когда вы немножко расслабились, можно приступать к этой технике. И я даже хочу, чтобы мы сейчас с вами прямо здесь, в прямом эфире, проделали вот эту вот технику костер. Я просто сделаю акценты на том, как это правильно делать. Техника костер для работы со страхами выложена в этой группе в видео, и вы можете ее посмотреть. А вот специфика работы этой техники с обидой я вам немножечко сейчас поясню на примере. Вот давайте, пожалуйста, закройте глазки. Вспомните про обиду, которая у вас была, или несколько обид. Можно собрать вместе вообще все обиды, которые с вами когда-то были. Быть может, это обиды еще с детства, на родителей, на учителей, может быть, на каких-то друзей школьного возраста. Быть может, это обиды на подруг или на молодых людей. Может быть, это обиды на мужа или партнера, который изменил или совершил по отношению к вам какое-то другое предательство. Быть может, это обида на своих собственных детей или внуков. Подумайте об этих обидах, и они сидят там, наверное, где-то глубоко, и, возможно, некоторые про некоторые вы, может быть, даже и забыли сейчас. Но вот попытайтесь сейчас их вспомнить. Сейчас самое время с ними поработать. И вот когда вы вспомнили про эти обиды, представьте себе, что вдруг, как по взмаху волшебной палочки, вы оказались в лесу. Весенний такой лес, прохладный, а может быть зимний, а может быть осенний. Плохо видно. Такой прохладный вечер в лесу. И вдруг вы видите, впереди на поляне горит костер. Он яркий, он теплый. Вы идете к этому костру и видите, что вокруг костра лежат какие-то сухие поленья, веточки, хворост. Вы подходите к этому костру, и вдруг вы понимаете, что это не простой костер, что этот костер волшебный. И в этом костре горят негативные эмоции, которые вы хотели бы сжечь, от которых вы хотели бы избавиться, но они сидят внутри вас и не дают вам жить счастливо. И вот вспомните первую обиду, можно начать с детства. На что она похожа? Вот на ту палочку. Сухую, давно все высохло. Но все равно обида. Берете эту палочку и кидаете в костер. Посмотрите, как она вспыхивает ярко, ярко, горит. Пшк, и ее нету, она сгорела. А вместо этого она вернула вам тепло и энергию. И вы всем телом впитываете это тепло. Вы чувствуете приятное облегчение и расслабление во всем теле. А вот другая обида, быть может, на родителей. Берите ее, тоже палочка, или сучок, или сухая веточка. Кидайте, не бойтесь, она сгорит. И вот и она вспыхнула.
осветила поляну ярким светом и быстро сгорела. Тоже отдала тепло, и вы чувствуете это тепло, оно вернулось к вам, оно растопило ваше сердце, и вы чувствуете свободу и легкость, тепло и расслабление. А вот эта обида посерьезнее. На кого? Ну, вы сами знаете. Берите, большая дубина, кидайте ее. Она тоже сгорит. И вот посмотрите, как нехотя эта дубина загорается. Это полено вспыхивает. Наконец горит. Долго горит. Да, большая обида горит долго. Но смотрите, она тоже горит. И она сгорает в этом огне, отдавая вам массу тепла, энергии, сил и радости. Все, ее больше нет. И она напитала вас своей энергией и своим теплом, превращая негативную энергию обиды в позитивную энергию радости, жизни, созидания, творчества. Хорошо. Посмотрите, может быть, остались еще какие-то сучки, хворост, веточки, мелкие обиды. Сжигайте, не бойтесь. Вот уже тепло, совсем тепло. Фу, хорошо. Вот этот волшебный костер, он всегда будет с вами. И как только вы почувствуете какую-то обиду, которая мешает вам и крутится в вашей голове, причиняет вам боль, вы можете всегда вернуться к этому костру или послушать мой голос и эту историю про волшебный костер. И как только вы бросите в огонь все эти веточки, ваши обиды сгорят и больше не будут вас волновать. И вот сейчас, когда вся необходимая работа вашего бессознательного по удалению обид сделана, вам захочется сделать глубокий вдох, выдох и вернуться здесь сейчас на нашу трансляцию. И каждый сделает это в таком темпе, в каком ему будет удобно. Итак, мы с вами сделали вот эту вот очень эффективную технику костер. И эта техника хорошо работает не только с обидами, но и с многими другими негативными эмоциями, такими как страх, злость, вина, ну и, конечно, обида. И вот эту технику я вам рекомендую делать несколько раз. И вы будете постепенно чувствовать, как уходит вот эта ваша обида, как уходит вот этот вот негатив. И как говорилось в этой медитации, вы наполняетесь энергией, вы чувствуете себя сильнее, увереннее, потому что это как раз та самая техника, которая позволяет производить трансформацию негативной энергии в позитивную. И делая ее регулярно, вы будете чувствовать себя все лучше, увереннее, сильнее, энергичнее. Ну а в следующем видео мы с вами разберем еще одну очень интересную технику, которая пришла к нам из нейролингвистического программирования, из НЛП. И эта техника очень веселая, она смешная и тоже, конечно, очень эффективная. Чтобы ничего не пропустить, жмите на колокольчик, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. И приглашайте знакомых, друзей, у которых есть проблемы с обидами, для того, чтобы мы вместе проработали их. И, возможно, тогда и их жизнь тоже станет немножко легче, веселее, прекраснее. До встречи!